приветствую на канале Имба. 185 бой. Ваш старший ветра фатальный. В первом круге я проходил именно этой командой. Джейд. Такое снаряжение. Соня. Такое снаряжение. И Джонни Кейдж. Попытки обновились. Попытаемся пройти с первой, что сказать. Поехали. Сейчас нужно убрать Джейд. Первым делом привязать Кабала. Выйти с Джонни Кейджем и попытаться именно привязать Кабала, добить его, а уже потом добить Символ. И на самое... О, Кабал вышел, хорошо. Так. Главное, чтобы он у нас привязку не сделал. Ой-ой-ой. Привязал нас. Так, хорошо. Привязка у нас. Плохо. Перебиваем. Ой, вот это очень плохо. Так. Нормально. Бей, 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 бей. Пока идем более-менее хорошо. Ай, Кабал. Бей, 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 бей. Во, все, нормально. Истощили. Давай, хоп, хоп, хоп. Пока идем очень даже неплохо. И первый. Все отлично. Вообще отлично. Почти добили. И у нас не хватает. Делаем второй. Блок. Скорее всего, Соньку мы потеряли. А, блок пробило. Капец. Все это ГГ. Делаем вот так. Делаем вот так. Ну, скорее всего... Ну, очень хреново получилось. Ой-ой. Живи. Оп. Первый. Далеко, блядь. Далеко. Хреново. Все пошло не по плану. Ну, бессмертие сработало. Это уже радует. Так, Джейд у нас пока хилится, пускай. Будем с Джоником возить. Так, ну, тоже немножечко от хильчики имеется. Я думаю, Джейд больше пока вылезать не будет. Ой-ой-ой. Так, Сонька. Первый. Продолжай. Вперед. Бей, бей, бей. Джоник. Опа. Рви. Давай, Джоник, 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 Джоник. Опа. Или. Сейчас надо чисто с Джоником держать. Конечно же. У нее вот эти рогалики еще остались, конечно. Проблема. Опа. Успели. Так, Джейд, второй. Если добиваем, в принципе. Еще бы отхил, конечно, ей. Но, думаю, добьем. Ну, в принципе, да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну второй. Главное, что выжила. И сразу на Соньку. Ай-яй-яй. На Соньку. Оп, второй. Опа, хорошо, залетел второй. Тяжеленький, конечно, будет. У него уже второй есть. Так, давай. Оп, первый. Тащили. Пробить ему. Блять, нет пробития.
Все, минус Джонни. О, пробел, хорошо. И хорошо. Вот, все началось. Ай-яй-яй. Второй. Отхиливается тварь. Опа, побили. Сейчас есть шанс поменяться быстро. Второй. В принципе, да, добиваем. Все отлично. Прошел с первой попытки. Второй круг. Да, все четко. Вот такой командой все проходится. В принципе, все равно, конечно, так нервозно. На некотором везении даже, можно сказать. Сейчас покажу. Так, снарягу уже показывал. Талант покажу. Прокачиваю и призрака, и учение шинок. Так. Таланты. Так, атака. Защита. Ну и поддержка. Все, в принципе. Вот так проходит 185 бой. В принципе, если у вас есть такие персонажи, есть и другие команды, но я вот прошел именно такой командой. Все. Будем проходить дальше.